На данный момент в нашем помещении бюджетного учреждения «Мир молодых» выполнена полностью система вентиляции, система отопления, полностью выполнена отделочная работа второго этажа, при этом использовали сертифицированные экологически чистые материалы. Работы идут полным ходом, сейчас идут отделочные работы на первом этаже, в актовом зале, спортивной зоны, входные группы, и также будут пусконаладочные работы по электрике, системы вентиляции и плюс к этому водоотведение и, соответственно, канализация.